Пишут тут мне всякие. Говорят, да 2 дня всего. 2 дня это можно сделать за 2 дня, блин. У меня такой вот за 2 дня уже делает 2 недели сантехнику. И каждый день он закончит сегодня, блин. Вообще, странные вы люди вообще. Видать, вот, наверное, категория сантехников все такие. У них все закончу сегодня. Я сегодня все сделаю. И только сегодня. Но это сегодня длится неделями.